У Славы Галкина не было ни отца, ни матери. Ему было восемь лет, он жил в детдоме и учился в школе. Фамилия его учительницы была Галина. Всем ученикам родители давали с собой в школу вкусные завтраки, а Славке никто не давал. И поэтому иногда Славка мечтал на урок, что он вовсе не Галкин, а просто ошиблись где-то и поставили лишнюю букву. И фамилия у него такая же, как и его учительницы, и он Вячеслав Галь. Но ведь фамилии исправлять нельзя, поэтому Славка только мечтал об этом. И еще мечтал, что если бы это было все именно так, то учительница оказалась бы его мамой и давала ему с собой в школу свертки за И Славка чуть-чуть недолюбливал букву, которая разбивала ему всю его мечту. А в диктантах за ошибки ставили двойки. Однажды учительница очень рассердилась. Она сказала: "Почему ты Галкин пропускаешь слова словах букву? Никто не делает таких странных ошибок. Посмотри, что ты написал: "Светило жары солнце". И мы вошли купаться на вечер. Это просто непонятно. Завтра перед уроком зайдешь ко мне и Славка пошел к учительнице. Та продиктовала ему диктант, прочла слова, в которых была пропущена буква «К» и рассердилась. Потом почему-то спросила о родителях, велела заходить еще, но главное завернула в газету завтрак. И Славка стремительно летел в школу, в перерыв он не ушел, как обычно делал. В коридор, а достал свой завтрак, хотя совсем не хотел есть. Когда учительница проверяла новый диктант, она задержалась на работе славы. В диктанте не было ни единой ошибки, и все буквы К стояли на своих местах. Ошибка оказалась только в одном слове. Было подписано в Гали.